Всем доброго времени. Хочу вам показать еще один продукт Siberian Wellness, который уже прошел испытание, так сказать, на мне и моем ребенке. Называется он Барага и Амарант. Его применяют при аллергических реакциях и при кашле. Своему ребенку я ему давала неоднократно при кашле. Нам помогал хороший результат. В составе гамма-линоленовая кислота, которая вырабатывает специальный фермент, блокирующий аллергические реакции и воспалительные реакции. Также в составе витамин D3, который усиливает работу иммунной системы, и витамин Е, который усиливает антиоксидантную защиту. На себе проверено именно от кашля. В качестве средства от аллергии проверено на подружке, она принимает его длительно, поэтому я вам советую его брать на заметку.